Forse si est. Wow. This is a very special day for me. Это очень особый день для меня. Not only because I'm here sharing the word of God with you, делюсь с вами словом Божьим, but because this morning I had the privilege to baptize my son in the Jordan River. В это утро я имел привилегию крестить моего сына в Иордане. So Elijah, stand up. Just stand Elijah, up and say hello. Пожалуйста. So he said, we were in the U.S. and he told me he wanted to be baptized. В США он сказал, я хочу быть крещенным. So I said, we're going to the Jordan River. Я сказал, хорошо, мы это сделаем, дай аминь. What a special place. Это очень особое было место. What a special place. Особое место. You know, this revival that's coming. Знаете, пробуждение, которое грядет. It's not the work of one evangelist. Это не работа одного евангелиста. Or one pastor. Или одного пастора. Or one ministry. Или одного служителя. It's the work of the Holy Spirit. Святого Духа. The one who's going to bring in this harvest, который соберёт всю эту жатву, is going to be the work of the person of the Holy Spirit. Это будет работа личности Святого Духа. The Holy Spirit is the only one, Дух Святой, он единственный, who can convict us of sin, который может нам о наших грехах сказать. He's the only one who can reveal Jesus to your heart. Единственный, который может открыть Иисуса в наше сердце. The Holy Spirit, Дух Святой, is the only one who can bring a revival to Israel. Который может принести пробуждение в Израиль. That's why Jesus told his disciples to wait in Jerusalem for the promise of the Holy Spirit. Поэтому Иисус сказал апостолам: ждите в Иерусалиме сошествия Святого Духа. Because something was going to happen when the Holy Spirit came upon them. Что-то должно было произойти, когда Дух Святой сошел на них. They were going to receive power. Они должны были принять силу. And this power came with the reason and with the purpose. Сила пришла для какой-то цели, для какого-то предназначения. The power was for the harvest. Сила была нужна для жатвы. He said, "You shall receive power, Он сказал, and you will be my силу, witnesses." И будете моими свидетелями. And then the disciples, потом апостолы, waited in the upper room, ожидали в верхней комнате, and the fire of the Holy Spirit fell upon them. Святого Духа сошел на них. And the Bible says the flames of fire говорит, began to fall upon every single one of them. And they began to speak in other tongues. And they began to act as if they were drunk. And then revival broke out in Israel. Thousands began to be saved. Simply Peter standing up and preaching Поэтому, a short message, 3,000 were saved. Они, например, короткую проповедь дали, 3,000 спаслись. Then multitudes began to be saved as Потом signs, wonders, and miracles began to take place. Множество стали спасаться, когда чудеса и знамения стали происходить. God hasn't changed. Бог не поменялся. The Holy Spirit is the same. Дух Святой, Он такой же. He still desires to send His Он fire upon us. До сих пор желает опустить, свести на нас свой огонь. And He still desires to use our hands. До сих пор желает использовать наши руки, чтобы молиться за больных, to bring deliverance чтобы приносить освобождение для тех, кто находится под гнетом. But this is not a work of human wisdom, understanding, or knowledge. Работа человеческого понимания, мудрости или знаний. This has nothing to do with religion. Это никак не связано с религией. This has nothing to do with denominations. Это не связано с деноминациями. This has to do with the person. Связано с личностью. Called the Holy Spirit. Святого Духа. The Holy Spirit Дух Святой is God. Это Бог. And the moment you surrender your life И to Jesus, чем больше мы отдаем свою жизнь Иисусу, He comes to dwell inside of you. Начинает жить внутри нас. This is a mystery, the Bible says. И это тайна, Библия говорит. That has been hidden for generations. Тайна, которая была сокрыта от but поколений. But is revealed to us, His saints. Но она открыта нам, which is Christ святым, in us, что Христос в нас, the hope of glory. И он является надеждой славы. Your body becomes the temple of the Holy Spirit. Храмом Святого Духа. So wherever you go, куда бы вы ни шли, the Holy Spirit goes in you. Дух Святой идет в вас. And His desires for you to have a relationship with Him. Он желает, чтобы вы имели с ним отношения. There's a very big difference between hearing about God, knowing about God. Огромная разница слышать о Боге, знать о Боге. Reading about God. Читать о Боге. Than having a personal relationship with Him. It is then that you come to know Там, the person of the Holy Spirit. В отношениях вы узнаете личность Святого Духа. And when you get to know His heart. И вы узнаете Его сердце. When you get to know His love. Вы узнаете Его любовь. When you begin to feel His compassion. Вы начинаете чувствовать Его сострадание. When you begin to experience His power. Вы начинаете переживать Его силу. In your life. В вашей жизни. There comes a desire. И
приходит в вашу жизнь желание, жажда делиться Иисусом с другими. My life моя жизнь was transformed была изменена through an encounter with the Holy Spirit. Через встречу со Святым Духом. Before any revival comes, до прихода любого пробуждения, there has to be two manifestations of the Holy Spirit. Два проявления Святого Духа. And these are the two manifestations that I'm going to speak to you about tonight. Я буду говорить вам сегодня о двух проявлениях Святого Духа. For revival to manifest, для того чтобы пробуждение было явлено, the Holy Spirit Дух Святой needs to manifest. Должен быть явлен. For revival to take place, чтобы пробуждение свершилось, the Holy Spirit needs to manifest Дух His fire должен явить свой огонь, and His rain. И его дождь. His fire is for His children. Это для его детей. His fire его огонь is what purifies это то, что очищает нас. His fire его огонь is what illuminates это your heart что освещает ваше сердце. For you to be able to see Jesus for who He truly is. Видеть, кто такой на самом деле Иисус. So many people have the wrong image у многих about людей Jesus. Неправильное представление об Иисусе. Because religion has painted the потому wrong image of Jesus. Религия нарисовала неправильную картинку Иисуса. Only the Holy Spirit can только paint the right image of Jesus in your heart. Может в вашем сердце нарисовать правильный образ Иисуса. And that happens when His fire illuminates your heart for you to see Jesus. Когда его огонь освещает ваше сердце, чтобы увидели Иисуса. And His fire reveals His love to you. Открывает его любовь к вам. The Bible says that hope does not disappoint. Библия говорит, это надежда, которая не постыжает. Because the love of God, потому что любовь Божья, has been poured upon our hearts, изливается на наши сердца, through the Holy Spirit, через Святой Дух. The fire, огонь, is for His church. Это для его церкви. The fire, огонь, is for His sons для его and daughters, сынов и дочерей. The fire, огонь, is for His disciples, для его апостолов. The rain, дождь. Is for the just and unjust. И праведных, и неправедных. The rain, the Bible дождь, says, Библия говорит, God sends it on the just and unjust. На праведников и на неправедников. The rain is дождь, when God begins to manifest когда Бог His presence проявлять outside of the church. Себя вне церкви. When there's a change in the atmosphere. Происходит изменение в атмосфере. Over a city. Или в городе, over a region, над городом, over над регионом, a nation, над нацией. The rain дождь, is when people outside of the church то, что люди вне begin церкви, to feel the conviction of sin, они начинают чувствовать, begin to feel the need to encounter God. Они начинают чувствовать нужду в том, что они хотят пережить Бога. That is true revival. Это настоящее пробуждение. Not when the fire falls in the church, когда огонь падает на церковь, but when the presence of God begins to go outside когда of the four walls of the church. Выходить за пределы церкви. The fire fell in Pentecost. Пал в день Пятидесятницы. Upon the church. На церковь. But the disciples did not stay there in that upper room. Они не оставались в верхней комнате. They were filled with fire and они with the love of God. Они были наполнены Божьим огнем. But they didn't say this is the revival. Но они не сказали все вот это and пробуждение. And they started the first church of the upper room. Они не начали первую церковь в верхней комнате. No, they went out нет, from the upper room. Нет, они вышли из верхней горницы. And they began to manifest the rain of the Spirit in the streets. Дух огонь на улицах. To the point. До того момента, where the shadow of Peter would heal the sick in the streets of Jerusalem. Начала исцелять людей, которые лежали на улицах Иерусалима. That's the rain of the Spirit falling upon a city. Духа, который падает на город. And that's what we desire to see in our time. В этом мы хотим увидеть Бога, Божье проявление. The Bible says in Matthew 3:11. Библия говорит в Матфея 3:11. John the Baptist speaking. Иоанн Креститель говорит. Say, I baptize you in water for repentance. В воде. But he who comes after me, который идет после меня, speaking about Jesus, он говорит об Иисусе, he will baptize you with the Holy Spirit and fire. И огнем. There's a baptism of water. Есть крещение в воде. You know, this morning I знаете, stood in the Jordan River. Я стоял в реке Иордан. It was so beautiful, это so было peaceful. Так красиво. And I baptized my son in water. Я крестил моего сына в воде. I submerged him in я the river. Я просто погрузил его в реку. And then he came out of the water. И он вышел из воды. I baptized my son. Я крестил моего сына. Somebody, a pastor may baptize you. Может быть, пастор крестил вас. The water baptism. Водное крещение. Represents repentance. Оно представляет покаяние. You've died to an old life. Вы умираете для старой жизни. And you're born again to a new life. Вы рождаетесь в новую жизнь во Христе. But there's someone more powerful than any pastor or any preacher. Более сильное, чем что может вам дать любой проповедник или пастор. His name is Jesus. Его зовут Иисус. And he's not going to submerge you in the Jordan River. Он не погружает вас в реку Иордан. He's not going to baptize you in water. Он не будет вас крестить в воде. The Bible says that he will Библия
говорит, что Он крестит вас в Духе Святом и в огне. Он погрузит вас в реку Его любви, в реку Его силы. And when you're submerged in the Holy Spirit, not when the Holy Spirit comes in you, but when you're submerged in the Holy Spirit, the chains of your life are broken. He purifies your soul and your mind. He sanctifies you. He reveals His love to you. And when you have this encounter with the Holy Spirit, the Bible says, Библия говорит, that your soul, что ваша душа, is illuminated, она будет освещена. And suddenly, и вдруг, you realize, вы поймете, how beautiful Jesus, насколько прекрасный Иисус. How wonderful как, he is. Какой прекрасный Иисус. How awesome he is. Насколько он замечательный. And that's when you fall in love with Christ and your life is transformed. Вы влюбляетесь в Христа, и ваша жизнь просто меняется. You know, I grew up in a Christian home. Я вырос в христианском доме. In my house, в моем доме, we read the Bible every day. Мы читали каждый день Библию. Every day. Каждый and день. My father is here. Мой отец здесь. And he's the one who led me to the он Lord. Тот, который привел меня к Господу. He always took me to church. Он всегда водил меня в церковь. We grew up learning and loving the God of Israel. Он был такой, как любящий Бог Израиля. But something happens when you begin to grow older. Произошло, когда вы начинаете расти. Suddenly, вдруг, I began to feel that God was very far away from Бог, me. Он очень далеко от меня. I believed in Him. Я поверил в Него. I had been baptized in water. Я был крещен в воде. I went to church. Я ходил в церковь. But I didn't feel like God was near me. Но я не чувствовал, что Бог находился во мне. I felt as if I was going to meet Him after I died. Я встречусь с Богом, наверное, после того, как During я умру. During that time, I was accepted to go to medical school. Я пошел в медицинскую школу. In Texas, in the United States. But before starting medical school, прежде чем начать учиться в медицинской школе, I went to live in Argentina for 6 months. Я 6 месяцев жил в Аргентине. And there I found myself in the midst of a revival. Вдруг я оказался среди пробуждения. I went to church. Я пошел в церковь. And I had to stand in line to get into church. Стоять в очереди, чтобы зайти в церковь. People will wait for hours to go into church. Чтобы зайти в церковь. And the line will wrap around the whole block. Она целый квартал окружала. And once you got into church, и когда вы заходите в церковь, you did not want to leave, and вы не хотели уходить. Вы не хотите просто уходить из церкви. Services last sometimes more than 4 hours. Иногда по 4 часа были служения. And people did not want to leave. И люди не хотели уходить домой. Не хотели идти домой. Many times they had to force people. Людей чуть ли не силой выводили из церкви. И один пастор сказал мне однажды, что люди прятались в туалетах, чтобы им не надо было уходить, потому что они хотели остаться на следующее служение, потому что они проводили служение за служением по цепочке. И вы приходили в церковь, вы чувствовали такую атмосферу, вы чувствовали любовь, радость. You felt God вы чувствовали, was in that place. Что Бог находился в этом месте. And then for the first time, и первый раз miracles. Я начал видеть чудеса. I had never seen a miracle before. Я раньше никогда не видел чудес. I was in church for 22 years. Я 22 года был в церкви. Person healed supernaturally. Я не видел ни одного сверхъестественного исцеления. And since I was studying to be a medical doctor, I began to стал доктором, how did this happen? Я стал понимать, как and это right происходит. Прямо перед моими глазами я видел, как Иисус исцеляет больных today. Сегодня. He hasn't changed. Он не поменялся. The same Jesus that walked right down the road in Galilee, который ходил по Галилее, who healed the sick, который исцелял who больных, gave sight to the blind, который давал who зрение opened deaf слепым, ears, который открывал слепые уши, to heal the sick even today. Продолжает также исцелять больных и сегодня. And that amazed me. Это неудивительно. And then I began to meet the young people. Я начал встречаться с молодыми людьми. And I saw a passion in their hearts. Я видел жажду в их сердцах. To go out and share the gospel with others. Идти делиться Евангелием. And I see. And I was like, why do they have this passion? Я стал спрашивать, почему у них такая жажда? And I don't. И у меня такого нет. Why? Почему? There's miracles taking place. Чудеса происходят. Why there's so many people being saved? Так много людей спасаются.
And I began to ask these questions. Я начал задавать эти вопросы. And that's when for the first time, и тогда первый раз, they began to speak to me about the Holy Spirit. Мне начали объяснять, говорить об Иисусе, о Духе Святом. And I said, I want to be filled with the Holy Spirit. И я сказал, я хочу быть наполнен Святым Духом. So we went to a conference very similar to this one. Пришли на конференцию, похожую на эту. In another city far away. В другом городе, далеко. But it was all young people. Там была одна молодежь. And God was pouring out His fire. И Бог изливал свой огонь. God was pouring out His Spirit. Бог изливал свой дух. And every young people was being touched by the Holy Spirit. Каждый молодой человек был тронут Духом Святым. But nothing happened to me. Но со мной ничего не произошло. The conference was over. Конференция закончилась. And I was a little bit disappointed. Я был разочарован. Because I went expecting to receive from God. Ожидая, что я получу от Бога. I went expecting to have an encounter with the Holy Spirit. Что я получу этого Духа Святого. So we were driving back to the town where we came from. И мы возвращались обратно в город, где мы начали. And one of the young people sat next to me in the bus. И один из молодых людей, который сидел со мной в автобусе. And we began to talk about the Holy Spirit. Мы стали говорить. And I told him, I want to be filled with the Holy Spirit. Я сказал ему, я хочу быть наполнен этим Духом Святым. And he said, "Let's pray." Он сказал, давай помолимся. So he placed his hand on me. Возложил свою руку на меня. And we began to pray inside the bus. Мы начали молиться в автобусе. Suddenly, in a moment, в какой-то момент, the atmosphere inside the bus changed. Атмосфера в автобусе поменялась. It's like the glory of God filled the bus. Слава Божия наполнила автобус. And all the young people inside the bus, и вся молодежь в автобусе, began to speak in other tongues. Начали говорить на языках. And I had my eyes closed. И мои глаза были закрыты. And I felt this heat come through my body into my chest. Тело прошло тепло. And this electricity began to flow through my arms. Я стал чувствовать, как это тепло течет через мои руки. And I began to feel this supernatural love of God in my heart. Сверхъестественную любовь Божию в моем сердце. A love that surpasses all understanding. Любовь, которая превосходит всякое понимание. Love that I had never experienced before. Любовь, которую я никогда раньше не переживал. Unconditional love. Это такая сверхъестественная любовь. And then Jesus began to speak to me. И в этот момент Иисус начал говорить со мной. Because when God pours out His fire, потому что когда Бог изливает свой огонь, He gives you prophecies. Он дает вам пророчества. He gives you dreams. Он дает вам сны. He gives you visions. Он дает вам видения. He reveals to you Он открывает His вам plan and purpose for your его life. Цель и предназначение жизни. God speaks from the Бог fire. Говорит через огонь. The Spirit lets us know the will of God. Дает нам узнать волю Божью. The Spirit reveals to us His plans and His purposes for our lives. Его цели, его планы для нашей жизни. He said to me, Andres. Он сказал мне, Андрес. The decision that you made has come up to my presence like a sweet fragrance. Которое приходит, оно поднимает твое решение, оно поднимается как аромат, как благовоние. From this day forward, I will be with you and I will never leave you. И дальше я буду с тобой, я никогда не покину тебя. And He said, I chose you since you were in your mother's womb. Он сказал, я избрал тебя еще в чреве матери. And then he began to show me things to come. Показывать грядущие дни. He said to me the number of people who will receive the Holy Spirit through your life. Которые примут Духа Святого через твою жизнь. Will be like the stars in the heaven and like the sand by the sea. Или как песок на море. Your ministry is not going to be of words but signs, wonders and miracles. Служение оно будет не только в словах, но в чудесах и знамениях. And I began to weep. Я начал плакать. Because I've never experienced so much love in my life. Не переживал столько любви в своей жизни. Because all my life I heard about the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Авраама, Исаака, Якова. All my life I learned the stories about the God of Israel. Я слышал истории о Боге Израиля. But at that moment, но в тот момент, the God of Israel, Бог Израиля, was speaking to me. Заговорил со мной. Directly. Прямо. By His Spirit. Через свой дух. And I fell on the floor. Я упал на пол. And I began to weep. Я начал плакать. I began to weep. Я начал плакать. And I couldn't stop crying. Я не мог остановиться плакать. Because I couldn't believe how God loved me that way. Потому что я не мог поверить, насколько Бог меня любит. It's one of the most powerful things that happens when God pours His Spirit upon your life. Из самых сильных вещей, которые происходят, когда Дух Святой сходит на вашу жизнь, is that you experience His love. Вы начинаете ощущать Его любовь. It's a big difference. Это большая разница. Between understanding in your mind. Между пониманием в разуме. And hearing He loves you. И слышать, что Он любит вас. And believing in your heart that He loves you. И верить в вашем сердце, что Он любит вас. That when He pours that love upon your heart. И когда Он изливает любовь на вашу жизнь. That transforms your life. Это просто преображает вашу жизнь. Because there's no one in this earth that Потому loves you the way Jesus loves you. Нет никого на этой земле, кто любит вас так же, как любит вас Иисус. And I was on the floor. Я был на полу. And I passed out. Я просто отключился. Like 2 hours later, через два часа, we arrived to where we were going. Мы приехали в тот город, куда мы ехали. And they told me to get up in the name of Jesus. Мне уже сказали, вставай во имя Иисуса. When I got up, когда я поднялся, I was soaking wet in tears. Я был просто мокрый от слез. I had been crying for like 2 hours. Я плакал два часа.
And from that encounter, из этого встречи, my life was completely changed. Моя жизнь полностью поменялась. That was like 20 years ago. Это было 20 лет назад. Today we've been to over 50 different nations. Сегодня мы уже были в 50 разных странах. Preaching the gospel of Jesus Christ. Проповедовали Евангелие Иисуса Христа. Praying for the sick. Молились за больных. Seeing thousands saved. Видели, как тысячи спасались. Healed and delivered. И были исцелены и освобождены. It's not because of me. Это не из-за меня. It's the work of the Holy Spirit. Это работа Святого Духа. It's not my dream. Это не моя мечта. It is His dream. Это его мечта. This was not my idea. Это не была моя идея. It is His idea. Это его идея. And this happened when you encounter the Holy Spirit. Это происходит, когда вы встречаете Духа Святого. When you encounter the fire of God, когда вы переживаете огонь Божий, you will begin to see the rain of the Spirit manifest through your life. In your community, Святого Духа, который происходит через вашу жизнь, в вашем регионе, в вашей нации и на другие нации земли. The Bible tells us, Библия говорит нам, that on the times of Elijah, что во времена пророка Ильи, there was a drought in Israel, была засуха на земле, for 3.5 years, 3.5 года, and on this land, и на этой земле, fell no rain, не было дождя. And the life of the nation depended on the rain. Жизнь нации она зависела от дождя. For the livestock, for the crops. Для жизни, для скота, для сельскохозяйственных угодий. And the reason there was no rain. Причина, почему не было дождя. It was not because the children of Israel forgot about God. Это не потому, что дети Божьи, дети Израиля забыли Бога. It was because they also began to worship idols. Они стали поклоняться идолам. So there was a mixture. Была смесь. Between worshiping God and worshiping idols. Смесь между поклонением Богу и поклонением идолам. So they prayed to God. Они молились Богу. And God did not answer. Бог не отвечал. They went and prayed to Baal. Они шли и молились Ваалу. And if Baal didn't answer, если Ваал не отвечал, they prayed to another idol. Они молились еще одному идолу. So they became a mixture. Они сделали смесь. In God's people, смесь в Божьих людях, and because of the mixture in God's people, в Божьих людях, there was a drought in the land. Произошла засуха и не было дождя. In the same way, точно так же, as long as there is a mixture in God's church, в Божьей церкви, there will be a drought in the land. Не будет дождя. Spiritually speaking, духовно говоря, God is not waiting. Бог не ждет. For the world to pray. Чтобы мир помолился. For the world to seek him. Чтобы мир искал его. He says, if my people, если мирские люди, who are known by my name, которые призовут мое имя, would humble themselves, он сказал, если мои люди, and pray, моим именем, and turn from their wicked ways, и будут молиться, отвернуться от then злых I will путей, hear from heaven, тогда я услышу с неба, and I will heal their land. Я исцелю их землю. If there is no revival, если нет пробуждения, it's not because God doesn't want это to send it. Потому, что Бог не хочет его посылать. It's not because of the sins это of the world. Это не из-за грехов мира. It's because there's a mixture. Это потому, что есть смесь in our lives. В наших жизнях. Because there's a mixture. Потому, что есть мешанина in the church. В церкви. Because His children. Потому, что его дети love Jesus. Любят Иисуса. And they love the world. Но они любят мир. They go to church. Они ходят в церковь. And then they go to the world. И потом они идут в мир. Their hearts love God. Их сердца любят Бога. But they also love the things of this world. Пути этого мира. And as long as this mixture, и пока будет такая мешанина, persists in our lives, пока она будет продолжаться в нашей жизни, there will continue to be a spiritual drought in this nation. В этой нации. The first thing. Первая вещь. That Elijah did. Которую сделал пророк Илья. He went right down the road. Он пошел по дороге, прошел. To Mount Carmel. На гору Кармель. And the Bible says he gathered the children of Israel on the mountain. Израиля на горе. And he brought the prophets of Baal. Привел пророков Ваала. And he looked at the children of Israel. И он посмотрел на детей Израиля. And he asked them this question. Задал им вопрос. How long сколько? Are you going to falter between two opinions? Вы еще будете падать между двумя точками зрения? If the Lord is God, если Господь есть Бог, serve Him служите only. Только Ему. If the idols, если if Baals are God, Ваала, а не Бог, then serve them only. Тогда только им служите. But don't go back но and forth. Но не болтайтесь туда-сюда. And the people were silent. И люди молчали. They did not respond. Они не реагировали. Then Elijah said, и потом Илья сказал, let us make a confrontation давайте сделаем проявление between the prophets of Baal между пророками Ваала and the Lord. И Господом. The prophets of Baal, you пророки build an altar, Ваала, берите, стройте алтарь, and I will build an altar и я построю алтарь Господу.
And the God who answers with fire, Бог, который ответит огнем, he's the true God. Он истинный Бог. The first step for the fire to fall. Первый тот, у кого, для кого сойдет огонь. We. Первый, через кого сойдет огонь, must это мы. Make a decision. Потому что только тогда, когда мы примем решение. To have no mixture in our lives. Прежде всего, решение не иметь мешанины в своей жизни. To make a decision to make Jesus Christ alone. Мы должны принять решение сделать только Иисуса our Lord, нашим Господом, our Savior, нашим Спасителем, our King. Нашим Царем. To make a decision. Мы должны принять решение to love God, возлюбить Бога, and not the world. И не мир. As long as there is a mixture, если есть мешанина, the fire, огонь, will never fall on your life. Никогда не сойдет. The fire, огонь, will never descend upon your heart. Не сойдет на ваше сердце. You will never receive his power. You will never experience the manifestation of his glory in your life. Because the fire is holy. Это единственное. His name is the Holy Spirit. И он зовется Святой Дух. And he only falls upon a и он holy только sacrifice. Сходит на святую жертву. Jesus Иисус was crucified on the cross in Jerusalem. В Иерусалиме. He was nailed to the cross. Он был пригвождён ко кресту. He shed his blood. Он пролил свою кровь. His body was torn. Его тело было разодрано. He took upon himself Он взял your на самого sin. Себя ваши грехи. He took upon yourself the wrath Он of God that we deserve. Взял на себя гнев Божий, который мы заслужили. He was wounded for our transgressions. Он был ранен за наши грехи. He was bruised for our iniquities. Он был обезображен за нашу нечистоту. He was chastised for our peace. Он был избит And the Bible says that by His stripes говорит, we are healed. Что через его раны мы исцелены. Jesus has been sacrificed был принесен в жертву for your sin за ваши грехи. And for my sin. Из-за мой грех. But it's up to you Но ваше решение to make a decision вы должны сделать выбор to give Him alone your life. Ему, только Ему вашу жизнь. To love Him alone with all of your heart. Только Его всем вашим сердцем. With all of your mind. Всем вашим разумом. And with all of your strength. И всей вашей силой. The people of Israel люди Израиля chose to not answer. Они решили не отвечать. They still loved their idols. Они все еще любили своих идолов. They still believed Baal. Они все еще верили Ваала. Was the Lord of the rain. Что Ваал являлся they господином дождя. They still believed it was because of Baal they received rain. Они все еще верили, что из-за Ваала они смогут получить дождь. They did not make a decision. Они не сделали свой выбор. Then the Bible says that the prophets Библия of говорит, что пророки Ваала built their altar, построили алтарь, offered their sacrifice, принесли свою жертву. And from the morning till evening, и с утра до вечера they called on the name они of призывали Ваала. But there was no fire. Не было огня. There was no manifestation of the fire. Не было проявления огня. They cut themselves. They danced. Они резали себя, танцевали. They cried out. Они кричали. But idols Но идолы have no eyes. Не имели глаз. They cannot see. Они не видят. They have no У них ears. Нет ушей. They cannot hear. Они не слышат. They have no heart. У них нет сердца. They cannot feel. Они не чувствуют. Then Elijah, и тогда Илья, the Bible says 12, Библия говорит, took the 12 stones, он взял 12 камней, 12 stones, 12 камней that represented the 12 которые tribes представляли of Israel. 12 колен Израиля. These 12 stones эти 12 камней, that were used to build the altar of the Lord, использованы были, чтобы построить Божий алтарь, were scattered. Они были разбросаны. The altar had been destroyed. Алтарь был разрушен. And Elijah, и Илья, The first thing he did Первое, что он сделал, is he brought the stones он together. Собрал вместе камни. He brought unity он принес единство to the children of Israel. Детям Израиля. Without unity, без единства, there is no fire. Нет огня. The enemy comes to bring division. Враг приходит, чтобы kill, принести steal, and разделение, destroy. Чтобы украсть, But the Bible погубить. Says when Elijah comes, Библия говорит, когда Илья he пришел, will turn the hearts of the father to the children. Он повернет сердца отцов к детям. And from the children to the fathers. И сердца детей к отцам. It says that he will bring он reconciliation and unity. Примирение, единство. Jesus said Иисус сказал, that if we don't forgive others, что если мы не простим других, God cannot forgive us. Бог не простит нам. As long as there's resentment and unforgiveness in your heart, в нашем сердце отвержение и непрощение, you will not be able to receive мы не сможем his fire.
принять Его огонь. You will not be able to receive His love being poured upon your hearts. Because if you don't forgive the person who hurt you, the person who abused you, the person who abandoned you, the person who mistreated you, if you don't forgive your father, if you don't forgive your mother, if you don't forgive your husband, if you don't forgive your wife, God cannot forgive us. God will not pour His fire upon your life. Свой огонь на нас. He brought the stones Он together. Собрал камни вместе. Then Elijah Потом Илья offered a sacrifice принес жертву to the Lord. Господу. Without a sacrifice, Без жертвы, there is no fire. Нет огня. Today we don't offer animals. Сегодня мы не приносим животных. But the Bible says Но Библия говорит, that our worship, our что praise, наше поклонение, наша хвала, is a sacrifice. Это жертва. Pleasing to the Lord, которая благостна Господу. The fruit of our lips, плод наших уст. Worship, поклонение, that comes from your heart, которая приходит из наших сердец. Is a sacrifice, это жертва, that attracts the presence которая, of God to your life, приносит Божье присутствие в нашу жизнь. It's very simple to know Очень просто узнать, where they're experiencing revival. Как, переживаем ли мы пробуждение. I go to many different places Я в многих местах all был, over the world. По всему миру. But when you walk into a place where they're experiencing revival, заходите в какое-то место, и вы переживаете пробуждение там, the people passionately worship люди Jesus. Поклоняются Иисусу в этом they're месте not ashamed искренне to lift their hands. И со страстью. Они не стесняются поднять руки. Because они стесняются танцевать, потому что их коснулся they've огонь. Их коснулась Его любовь. Они переживают Его единство. Они захвачены Богом. И они приносят Ему жертву хвалы. Библия также говорит, offering our bodies, что мы должны приносить наши тела, as a living sacrifice, как живую жертву, holy, святую, and acceptable, и приятную, unto the Lord, Господу. What God wants, Бог хочет, it's your heart. То, что Бог хочет, это ваше сердце. He wants all of you. Он хочет вас целиком. He wants you to come to Him. Он хочет, чтобы вы пришли к Нему, and tell Him, Jesus, и сказали Ему, Иисус, I offer you. This body, я приношу тебе это тело. I offer you my heart. Я приношу тебе мое сердце. I offer to you all of my life. Я приношу тебе всю мою жизнь. As a living sacrifice, как живую жертву. Holy, святую. Cleansed by your blood, твоей кровью. And acceptable и приятную unto you. Тебе. Then the Bible says that Elijah, Библия говорит, что Илья сделал это. Looked at the people, сказано, он посмотрел на людей. And he said, и он сказал, now, сейчас, you want rain? Вы хотите дождя? There's no rain without fire. Дождя без огня нет. There's no rain without fire. Не бывает дождя без огня. You want revival? Хотите пробуждение? There's no revival without нет fire. Нет пробуждения без огня. You can be the smartest person in Можете this world. Можете быть самым мудрым человеком в мире. You can be the best preacher in быть this world. Лучшим проповедником в этом мире. You can know the mysteries Вы можете of God знать and be тайны eloquent Божьи, on your speech. И говорить о них очень ясно. That will not bring revival. Это не приведет пробуждение. That will not bring the rain. Это не приведет дождь. Only the fire of Только God. Огонь Божий. Only the person of the Holy Только Spirit личность Святого Духа. Brings the rain of revival. И только она приводит дождь пробуждения. He said, you want the fire? Хотите огня? You want the rain? Хотите дождя? He told them, now, сейчас скажите, take water, возьми воду and pour it on the altar. И излей ее на алтарь. Water. Воду. That's the most precious thing that we have. Самое драгоценное, что у нас сейчас есть. Water is worth more than gold at this moment. В тот момент стоила больше золота. You asking us to give the little water that we have, чтобы мы отдали немного воды, что у нас есть, and pour it on an altar, и чтобы мы ее вылили на алтарь. You know how difficult it must have been for Elijah знаете, to ask the people как, for water. Тяжело Илье было попросить у людей воды. Elijah probably told God the altar is good, Наверное, the sacrifice is good. Илья сказал, but don't ask him for water. Хорошая жертва They're not going to give water. Они же мне не дадут because воды. They know that 3 days without water and you die. 3 дня без воды вы умрете. But the people had no choice. Но у людей не было выбора. They needed the rain. Им нужен был дождь. Because they knew without rain. Они знали, что без дождя. They will all perish. Они все умрут. In the same way. Точно так же. Without the rain of the Spirit. Без дождя духа. All of this nation вся эта нация will perish пострадает because without Jesus потому что без Иисуса there is no hope
Нету надежды. Only Jesus Только Иисус is the hope of this nation, является надеждой этой нации. The glory of Israel. И слава Ему. Only Jesus Только Иисус is the way, Он путь, the truth, истина and the life. И жизнь. And there is no other name никакого другого имени, given to men, которое дано человеку, by which we may be saved. Через которое мы можем быть спасены. It's only through Jesus. Только через Иисуса. And it is only the Holy Spirit, и только Святой Дух, the one who can reveal Jesus, только Он может открыть Иисуса, to people's hearts. Сердца людей. The Bible says that the people, Библия говорит, люди took water, взяли воду, and threw it on the altar, и бросили, вылили ее на алтарь. One time. Один раз. Elijah looked at them, Илья посмотрел на них, and said, "Do it again." Сказал еще раз. And the people came and люди threw пришли water again. И опять вылили. Elijah looked at them, Илья посмотрел на них, and this probably really hurt them. И, наверное, это очень сильно hurt them, задело их. Their third time, что первый, второй раз они это сделали, он третий раз им сказал, cut deep into their hearts, чтобы это вошло глубоко в их сердца. He took water, взял воду and do it a third time. И сказал третий раз, облейте алтарь. The water, вода, represents представляет repentance. Покаяние. John the Baptist said, I Иоанн baptize Креститель you in water, сказал, я крещу вас водой for repentance. Покаяние. Jesus, Иисус, afterwards, после этого, will baptize you with the Holy Spirit Святым and Духом fire. И огнем. If there is no если нет genuine repentance, покаяния, there will be no fire. Не будет огня. If there is no если нет true настоящего conviction, обличение. If there's no a real decision to change, измениться, there will be no fire. Не будет огня. Repentance, покаяние, brings fruit, приносит плод, worthy of repentance, который достоин покаяния. What does repentance mean? Что значит покаяние? If your eye causes you to sin, если ваш глаз заставляет вас грешить, you pluck it out and take it out. Просто выбросите его. If your hand causes если you рука to sin, заставляет вас грешить, you cut it off. Просто отрежьте ее. This means это значит, that you want holiness, что ваша нечистота, more than you want your sight. То есть вы хотите вашей святости больше, чем зрение. When you desire holiness, когда вы решаете, когда вы желаете святости, than you desire to see, вы желаете ее больше, чем вы желаете видеть. When you desire to live in purity, когда вы желаете жить в чистоте, more than your own hands and your own feet, вы желаете чистоты больше, чем своих рук или своих ног. That's when Jesus will send His fire to your Тогда life. Тогда Иисус пошлет вам огонь на вашу жизнь. As long as you're faltering between two Но opinions, если вы будете болтаться между двумя вещами, one foot loving Jesus, любите Иисуса, the other foot enjoying the flesh, а с другой стороны любите наслаждаться плотью, there will be drought in Israel. Будет засуха в Израиле, если так будет. There won't be rain. Не будет дождя. Because the fire will Потому not что огонь fall. Не сойдет. But when his children, Но когда его дети, when his church, когда его церковь, makes a decision to turn away from the wicked ways, отвернуться от злых путей, to follow the living God, и следовать за живым Богом, God will answer. Бог ответит with fire. Огнем. God will send His power. Бог пошлет свою силу. And He will use your life. И Он использует вашу жизнь. The same way He used Peter the apostle. Как Он использовал апостола Петра. To heal the sick. Чтобы исцелять больных. And to bring thousands. И приводить тысячи. Of Jews. Евреев. To the feet of Jesus. К ногам Иисуса. Because He wasn't the shadow of Потому Peter. Что It was the anointing of this это Holy не была Spirit тень Петра, которая исцеляла, но это было помазание Святого Духа на нем, that brought healing to the sick, которое приносило исцеление больным and salvation to thousands. И спасение тысячам. The Bible says, Библия говорит, that after pouring water что on после the altar, того, как он налил воду на алтарь, on 1 Kings 18:36, в Третьей книге Царств 18:36, and it came to pass, и исполнилось, at the time of the offering of the evening, во время вечерней жертвы, sacrifice, evening sacrifice, во время вечерней жертвы, that Elijah the prophet came near and said, подошел и сказал, Lord God of Abraham, Господь Бог Авраама, Isaac, Исаака, in Israel, и Израиля, let it be known this day, станет известным в этот день, that you are God in Israel, Бог в Израиле, and I am your servant, и я твой слуга, and that I have done all these things at your word. Все эти вещи по твоему слову. Hear me, O Lord, hear me. Услышь меня, Господь, услышь меня. That these people may know that you are the Lord God, что ты есть Бог, and that you have turned their hearts back to you again.
и ты поверни их сердца обратно к себе. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice. Сошел огонь и пожрал жертву. And the wood and the stones and the dust. И камни и пыль. And it licked up the water that was in the trench. И даже поглотил воду, которая была в рву. Now when all the people saw it. И когда все люди это увидели. They fell on their faces. Они упали на свое лицо. And they said. И они сказали. The Lord. Господь. He is God. Он Бог. The Lord. Господь. He is God. Он Бог. When the fire Когда fell, огонь сошел, the people returned to the Lord with all of their hearts. And they realized that the Lord is God. This took place just down the road from here. Not very far. Fire fell from heaven. Сошел с неба. But Elijah was not finished. Но Илия не закончил. He didn't go back home. Он не вернулся домой. And said, и сказал, revival's come. Все, пробуждение пришло. The children of Israel have returned to the Lord. Дети Израиля вернулись к Господу. Now I can go home in peace. Все, я могу идти домой в мире. The Bible says he went up the Библия mountain говорит, again. Он поднялся на гору. And he placed his head between his knees. И он положил свою голову между колен. He bowed to the earth. То есть он склонился до земли. And he began to pray. И начал молиться. He said, I hear the sound. Он сказал, я слышу голос. Of abundance of rain. Я слышу шум дождя. He could not see it. Он не видел его. But he could hear it. Но он мог его слышать. That's what happens when the fire falls. Это что происходит, когда сходит на нас огонь. You begin to hear the sound. Мы начинаем слышать звук. Of an abundant harvest of souls. Мы начинаем слышать звук. You begin великой to hear the sound of revival. Мы начинаем слышать звук пробуждения. Вы начинаете слышать звук of the abundance of rain. Изобилия дождя. When the fire falls, когда огонь сходит, your ears are open. Ваши уши открываются. To hear и вы слышите revival. Пробуждение. When you begin to see the fire fall, когда вы начинаете видеть схождение огня, you will begin to see. Вы начинаете видеть. You will begin to hear. Вы начнете слышать. Harvest is coming. Жатва. Она вот-вот придет. Жатва приходит. Жатва душ приходит. Илья молился. He stood up. Встал. Nothing happened. Ничего не происходит. No rain. Нет дождя. No revival. Нет пробуждения. No harvest. Нет жатвы. Maybe he said, oh, он, наверное, сказал, ну, God is not answering me now. Бог мне сейчас не отвечает. Maybe he said, no, it's not God's will to send the rain. Может быть, не воля Божья сейчас спускать дождь? Maybe he said, no. Может, он сказал, не. It's enough with the fire. Достаточно огня. And he would have gone back home. Я могу идти домой. But he prayed again. Нет, он опять помолился. Nothing happened. Ничего не происходит. He prayed again. Он опять помолился. Nothing happened. Ничего не происходит. He didn't give up. Он не сдавался. And he continued to pray. Он продолжал молиться. Until a cloud the size of a man's hand размером с ладонь, could be seen over the Mediterranean. Которое увидели над морем. Right there from Mount Carmel, if you've never been знаете, up there. С горы Кармель, если вы там еще не были. We were there this week. Мы на этой неделе были you там. You can see the Mediterranean. Можно видеть Средиземное море. And the servant of Elijah saw the cloud coming up like a man's hand. Увидел, and he ran to Elijah and told him. Облака. And he said to the king Ahab, get ready because the rain is coming. Потому что большой дождь the идет. Rain is coming. Дождь идет. And the sky turned black. И вдруг небо стало черным. An abundance of rain fell upon this land. Сошел на эту землю. An abundance великий of rain дождь, изобильный дождь fell сошел upon Israel. На Израиль. Upon the just, на праведных, and upon the unjust, и на неправедных, upon the children of Israel, на детей Израиля, and upon every nation that dwelt и на все there. Нации, которые жили тут, they were all, они все, every single one of каждый them из них, touched, были тронуты, by the reign of God, дождем Божьим, in the same way, точно так же, when the reign of the Spirit begins дух, to fall, когда дождь духа сходит. Every nation, каждая нация, represented in Israel, которая представлена в Израиле, will be touched будет тронута by the presence of the Holy Spirit. Присутствием Святого Духа. It is my desire, my prayer, мое желание, моя молитва, that as a church, чтобы как церковь, you will seek him with all of your heart, чтобы вы искали его всем своим you сердцем, will turn to him,
чтобы вы повернулись к Нему, чтобы вы принесли ваши тела как живую жертву, святую и приятную Ему, чтобы вы приняли Его огонь, чтобы ваша жизнь стала инструментом в руках Иисуса. Я закончу этим. Библия говорит в Иосе 6 главе, первый стих. And I believe this is the word of the Lord for all of us. Слово Божие для всех нас. In this conference. На этой конференции. Come. Придите. And let us return to the Lord. И давайте вернемся к Господу. For He has torn. Потому что Он порвал. But He will heal us. Он нас ранил, но Он нас исцелит. He has stricken. Он бил нас. But He will bind us up. Но Он нас и перевяжет. After 2 days. После двух дней. He will revive us. Он воскресит нас. On the third day. На третий день. He will raise us up. Он воскресит нас. That we may live in His sight. Чтобы мы могли жить в Его глазах. Let us know. Да будем знать. Let us pursue the knowledge of the Lord. Давайте искать познание Божьего. His going forth is established as the morning. Он идет вперед. Ясен как день. He will come to us. Он придет к нам. He will come to Он придет к нам, like the rain. Как дождь. Like the latter and как former rain. Ранний и поздний дождь to the earth. На землю. That is His promise. Это Его обетование. That He will come to us. Что Он придет к нам, like the rain. Как дождь. Let's all stand to our Давайте feet. Все встанем на ноги. I'm going to invite you to close your eyes. Я хочу пригласить вас закрыть глаза. The first thing. Первая вещь. That the Holy Spirit would ask of us. Которую попросит от нас Дух Святой. This evening. В этот вечер. Is how long. Это. Are you going to falter between two opinions? Будете ли вы болтаться между двумя точками зрения? If the Lord is God. Если Господь есть Бог, serve him. Служите Ему. Love him. Любите Его. With all of your heart. Всем своим сердцем. With all of your mind. Всем своим разумением. With all of your strength. Всей вашей силой. Make a decision. Примите решение. To fully surrender your life to Jesus. Полностью отдать свою жизнь Иисусу. Only in Him. Только в Нем. You will find peace. Вы узнаете мир. Only in Him. Только в Нем. You will find freedom. Вы найдете свободу. Only in Christ. Только во Христе. You will find joy. Вы найдете радость. And only through Jesus. И только через Иисуса. You will receive eternal life. Вы примете вечную жизнь. There is no other way. Нет другого пути. Only through His sacrifice. Только через Его жертву. And the blood that He shed. И через кровь, которую Он пролил. You can receive forgiveness. Вы сможете принять прощение. And the gift of righteousness. И получите дар праведности. Only through His blood. Только через Его кровь. You have access. Вы имеете доступ. To the Father. К Отцу. Only through His blood. Только через Его кровь. You have access. У вас есть доступ. To His presence. К Его присутствию. God demonstrated His love for you. Бог проявил, показал свою любовь вам. That while you were still a sinner. Что пока вы еще были грешниками. Christ. Христос. Died for us. Умер за нас. But it's now up to you. Теперь ваше решение. To make a decision. If you're going to continue to live the same way you lived before, будете ли вы продолжать жить так же, как вы жили раньше, or are you going to return to Him with all of your heart? Повернетесь к Нему всем своим сердцем? If you're going to make a decision to repent from your sins, или вы примете решение покаяться в своих грехах, to forgive those who've hurt you, простить тем, которые вас били и ранили, and to offer your body и принести ваши тела as a living sacrifice, как живая жертва? Holy and acceptable unto Him. Святая и приятная. If tonight, если сегодня, you want to offer your heart to Him, вы хотите принести свое сердце Ему, you want to offer your body to Him, если вы хотите принести ваше тело as Ему, a living sacrifice, как живую жертву,
holy and acceptable. Святую и благоугодную ему. If you want Jesus to pour his fire upon если вы хотите, чтобы Иисус излил свой огонь на вашу жизнь. If you want Jesus to pour his love upon your heart. Если вы хотите, чтобы Иисус вас излил свою любовь на ваше сердце. Right there where you are. Прямо где вы находитесь. I'm going to invite you to lift up both hands. Я хочу, чтобы вы подняли обе руки. As high as you can. Как высоко, как вы можете. Lift up both hands to him. Поднимите обе руки Господу. As high as you can. Как можно выше. When you lift up your hands. Когда вы поднимаете ваши руки. You're telling him, Jesus, I surrender. Вы говорите ему: Иисус, я сдаюсь. I surrender my life. Я отдаю мою жизнь тебе. And I encourage you to pray this prayer. И я хочу, чтобы вы вслух помолились этой молитвой. From your heart. Из вашего сердца. To him. Для него. Say Jesus. Скажите: Иисус. I believe. Я верю. You are the Son of God. Ты сын Божий. I believe. Я верю. You died for my sin. Ты умер за мои грехи. On the cross. На кресте. Jesus. Иисус. I believe. Я верю. That you were raised from the dead. Что ты был воскрешен из мертвых. Jesus. Иисус. I offer to you my body. Я приношу тебе мое тело. As a living sacrifice. Как живую жертву. Holy and acceptable. Святую и благоугодную. Unto you. Тебе. Jesus. Иисус. I make a decision. Я принимаю решение. To forgive. Прощать. Everyone who's hurt me. Простить любого, кто ранил меня. I forgive them. Я прощаю их. And I bless them. Я благословляю их. And I make a decision. Я принимаю решение. To repent from my sins. Покаяться в моих грехах. Jesus. Иисус. I want to follow you. Я хочу следовать за тобой. The rest of my days. До конца моих дней. Jesus. Иисус. Baptize me. Крести меня. In the Holy Spirit. Духом Святым. And fire. И огнем. Say, pour your love. Скажите, излей твою любовь my heart. На мое сердце. Illuminate my soul. Просвети мою душу. That I may see your face. Чтобы я увидел твое лицо. Purify my heart. Очисти мое сердце. Write your laws upon my heart. Напиши свой закон на моем сердце. Jesus. Иисус. Fill me. Наполни меня with your power. Своей силой. Use me. Используй меня for your glory. Для твоей славы. Anoint me. Слава тебе. With your spirit. В твоем духе. Jesus. Иисус. I belong to you. Я принадлежу тебе. Today. Сегодня. And forever. И навеки. Amen. Аминь. I'm going to ask everyone to close your eyes. Я хочу, чтобы вы все закрыли глаза. I'm going to invite the whole worship team to come to the front. Я хочу, чтобы вся группа прославления вышла вперед. And every eye closed. Со всеми глазами закрытыми. And for a moment. На какое-то время я хочу, чтобы вы дали Духу Святому проверить ваши сердца. Царь Давид говорил: исследуй меня, Господь. Исследуй мое сердце. Если есть во мне грех, покажи его мне. Открой его мне. Я хочу исповедать свои грехи. Несколько минут сейчас. If there is any specific sin in your heart, если есть какой-то грех в вашей жизни, confess it to the Lord. Исповедуйте его Господу. If you're struggling with lust, если вы боретесь с похотью, with anger, со злостью, if you're struggling with an addiction, если с каким-то пристрастием, if you're struggling with any secret sin, с любым каким-то тайным грехом вы боретесь, the Bible says that if you confess your sin, Библия говорит, если вы исповедуете ваши грехи, He's faithful. Он верен. And he's just, и Он праведен. To forgive you of простить all of your sins, ваши любые грехи. And to cleanse you, и очистить вас from all unrighteousness. От всей нечистоты. Jesus is not here to judge you or to condemn you. Пришел, чтобы вас осудить. He loves you. Он любит вас. With an everlasting love. Вечной любовью. He didn't die to condemn you. Он не умер, чтобы вас осудить. He didn't suffer so that you may be judged for your sin. Он не пострадал, чтобы вы были сейчас осуждены за ваши грехи. He suffered so that you may be forgiven. И страдал, чтобы вы so были прощены. So that you may experience true freedom. Чтобы вы почувствовали настоящую свободу. In his presence. В его присутствии. That you may experience fullness of joy. Чтобы вы могли почувствовать полноту радости. If there's anyone that you need to forgive, если есть кто-то, кого вы должны простить, I'm going to invite you right there where you are. Я хочу пригласить вас, где бы вы сейчас не были. Forgive that person. Простите этого человека. Forgive.
простите and bless that person. И благословите Don't этого человека. Hold that bitterness, that anger Не держите in your heart в себе горечь things that happened in your past. За то, что произошло в вашем прошлом. The same way Jesus forgave you. Так же точно, как Иисус простил вас. Forgive others. Простите других. Be merciful. Будьте милостивы. Show mercy. Покажите милость. And you will be showing mercy. И вам будет оказана милость. Jesus. Иисус. Cleanse us. Очисти нас with your blood. Своей любовью. Give us pure hearts. Дай нам чистые сердца. Give us clean hands. Дай нам чистые руки. Jesus. Иисус. Take away all bitterness. Забери всякую all anger, горечь, all злость, depression. Всякое давление, сокруши всякую цепь, убери от нас всякое, всякую зависимость. Holy приди, Spirit, Дух Святой, come. Приди, Дух Святой. We're gonna sing a worship song to the Lord. Сейчас давайте споем песню поклонения Господу. And tonight, и сегодня. I don't want you to simply listen to the song. Я не хочу, чтобы вы просто слышали песню. Я не хочу, чтобы вы просто смотрели вокруг. И чтобы не смотрели, что человек вокруг вас делает. Я хочу, чтобы вы закрыли глаза. И чтобы вы просто посмотрели на Иисуса. Я хочу, чтобы вы принесли Ему жертву вашей хвалы. Чтобы вы принесли Ему плод ваших уст. Потому что Он желает слышать ваш голос. Он желает принимать ваше поклонение. Поэтому, где бы вы сейчас ни были, поднимите обе руки. Обе руки. Скажите Ему: Иисус, я пришел сегодня, чтобы принести Тебе свою жертву хвалы, жертву поклонения, жертву, которую я, жатву, которую я полностью... Of a heart who's been forgiven by you. Жатву, которую я был, которая мне дана тобой. Jesus, I worship you. Иисус, я поклоняюсь тебе. Receive this worship from my heart. Let it be pleasing to you. Пусть она будет приятна тебе. Jesus, Иисус, we adore you. Мы поклоняемся тебе. Мы славим тебя. Будь прославлен. Мы благословляем твое святое имя. Когда вы будете Ему поклоняться, Дух Святой сойдет на вас. Его драгоценное огонь сойдет на вашу жертву. Со мной ожидаю встречи с тобой. Наполняй меня, Дух Святой. Знаю, что ревнуешь о мне. Хочешь быть ты со мной. Ожидаю встречи с тобой. Наполняй меня, Дух Святой. Знаю, что ревнуешь о мне. Хочешь быть ты со мной. Ожидаю встречи с тобой. Наполняй меня, Дух Святой. Крести меня своей силой. Крести меня своей силой. Святой, святой, святой Дух Святой. Крести меня своей силой. Давайте поднимем руки Ему. Давайте будем поклоняться Ему сегодня. Своей силой. Он достоин всей славы.
достоин принять ваше поклонение. Святой Бог, Он достоин принять всю хвалу. Крести меня своей силой. Да, Господь. Крести меня своей силой. Святой, святой, святой Божий дух. Очисти меня, Господь. Наполни своим огнем. Жизнь свою хочу прожить для Тебя, Бог святой. Очисти меня, Господь. Наполни своим огнем. Жизнь свою хочу прожить для Тебя, Бог святой. Очисти. Очисти меня, Господь. Наполни своим огнем. Жизнь свою хочу прожить для Тебя, Бог святой. Jesus. Jesus. Иисус, Иисус, Иисус. We worship You. Мы поклоняемся Тебе сегодня в Духе. Мы приносим Тебе жертву нашей хвалы. Сегодня я хочу, чтобы мы сделали что-то отличающееся от обычного. Я попрошу сейчас помощников помочь отодвинуть стулья назад. Я хочу пригласить вас прийти сюда к алтарю вперед и склонить ваши колени перед Иисусом. Скажите: «Иисус, я приношу Тебе мое тело как живую жертву, святую, и к алтарю, пожалуйста, все склонитесь». Мы сейчас попросим отодвинуть стулья назад. Я хочу, чтобы вы приходили к этому алтарю и склонялись перед Иисусом. Не склоняйтесь перед идолами. Не склоняйтесь перед образами или перед религиями. Склоняйтесь перед Богом Израиля, перед Богом Авраама, Исаака, Иакова. Вы склоняетесь перед вашим главой Отцом, и вы признаете, что только Он есть Бог, и что только Он есть Бог в Израиле. Иисус, только Иисус царь над Израилем. Только Иисусу принадлежит слава Израиля. Мы склоняемся перед Царем царей, Богом богов. Когда вы склоняетесь перед Ним, Он погрузит вас. Он окружит вас. И Он погрузит вас в реку Своего Духа, в реку Своей любви. Его огонь, Его любовь начнет гореть в вашем сердце. И Он откроет глаза вашего сердца, чтобы вы увидели Его. Я хочу, чтобы вы еще отодвинули. Отодвиньте еще стулья. Дайте место каждому, кто хочет выйти для молитвы. Помогите отодвинуть стулья еще назад. Когда вы склоняетесь перед Иисусом,
Я хочу, чтобы вы смотрели на свое сердце, чтобы вы увидели небо. Скажите ему, насколько вы его любите. Отдайте свою любовь ему. Отдайте свою любовь ему. Иисус. Прекрасный Господь. Святой Бог. Мы поклоняемся Тебе. Мы любим Тебя. Иисус. Наше желание, чтобы Ты прислал дождь Своего Духа на Израиль. Чтобы Израиль узнал, что их Мессия, Христос. И когда они увидят того, которого пронзили, они склонятся в поклонении перед Тобой. И они узнают, что Ты есть Царь Израиля. Ты Царь наших жизней. Иисус, мы благословляем Твое имя. Мы поклоняемся Тебе, Господь. Иисус, пошли Твой огонь на наши сердца. Пошли Свою силу, чтобы мы были Твоими свидетелями. Пошли Свою силу, чтобы мы могли делиться Тобой, Твоей любовью с этой нацией. Мы молимся, чтобы пришла сила в церковь. Мы принимаем ее. Приди, Дух Святой. Как Ты пришел в день Пятидесятницы. Как Ты сошел поздним дождем. Ранний дождь Ты дал. Дай поздний дождь. Дай поздний дождь на Твою церковь. Приди, Дух Святой. Жизнь свою хочу прожить для Тебя, Бог Святой. Знаю, что ревнуешь о мне, хочешь быть Ты со мной, ожидаю встреч.